В Запорожье реформе ЖКХ быть. За это проголосовали единогласно члены профильной рабочей группы. На ее последнем в этом году заседании побывали наши корреспонденты. Реформа будет, уверены члены рабочей группы по реформированию ЖКХ, потому в конце года решали главный вопрос, двигаться ли в этом направлении дальше. Сомнений в общем подходе ни у кого нет, ведь сегодня все видят четкие цифры экономии и за счет чего они будут осуществляться. Дробление закупок бестендерной, там завышение цен, мы сейчас находим 50-60%, 100%. Понимаете, о чем я говорю? Я понимаю. А вот когда мы это соберем все вместе, эту номенклатуру, проведем закупку под контролем, я вам говорю, будет как минимум 30% экономия. На обонслужбе, я вам сразу гарантирую, не менее 30% затрат. Мы сэкономим объединение об в Эти деньги остаются на модернизацию, на реконструкцию. И более того, могу сказать, мы на сегодняшний день ведем полностью отработку всей информации, которую нам сейчас предоставляют исполнители коммунальных, ну, в общем, коммунальные предприятия. И абсолютно полные все наши проверенные расчеты мы представим и на сайте, и везде эта информация будет. На сегодняшний день мы проверяем нашу информацию, с которой мы работали. И поверьте, у каждого из них мы хотим прозрачно, детально, понятно. Кстати, реформирование равнодушными не оставляет никого. Если общественность на круглых столах поддерживает реформу на 100%, то в ряде масс-медиа появляются материалы, которые направлены на негативный настрой касательно реформы. Мы на очень правильном пути, потому что то безумное сопротивление, которое мы с вами видим да, на страницах газет, телевидения, радио, говорят о том, что мы затронули чьи-то глубинные интересы. У меня есть серьезное подозрение, я не говорить, что сегодня активно муссируется идея запуска управляющей компании в город Запорожье. На компанию, которая против, которая настраивает, настораживает горожан против вот попытки реформировать городское хозяйство, потрачено уже порядка миллиона гривен. А тем временем рабочая группа голосует единогласно за ключевые шаги реформирования и утверждает своего главу. Руководить группой теперь будет Александр Головко. Я считаю, что идею надо поддерживать как идею первая. Концептуально я вот сейчас сказал, что там заложено, как я это вижу. Ну а пошагово это надо просто садиться и работать. То есть надо иметь информацию, надо, причем этот центр нужен нам же для информации в том числе. Да? То есть информацию обрабатывать и на этой базе работать. Следующее заседание уже 3 января. А года обсуждение реформирования будет проходить еженедельно.